زي تسوي Варся!
дай ножку. Дай ножку. هذا اللي عبد الله وياكم 40 كيلو. عباس هذا يا عبد الله عندك الشارع. هسه يدخل. ايش جواري شنو ما يلعب. Льоха!
Качай его! Давайте в ворота, сильно в ворота бьем. И вратарю мешает. Опускайся к нему. Все, отдай. Вера, отдай. Оп. Сань, пошел. Димон. Пошел, Димон. Димон, дальше. Качай его, качай его. Сам тащи! Тащи сам влево! Все, покатай! Вот они, все.
Есть за тобой. Оп, оп, оп. Все, повернулись. Надо сесть, зачем? Ты, как? Ты. Съел. Пора. Никого, сам. Я не пошел. Сам его. Право. Играй! Оттуда вводим. Играй, центр, Санько, я ушел в центр. Саня. Сзади. Дай класс!
Ты подбежал к нему уже второй раз. Что ты сделал? Ну, ты под ним тут что-то бегаешь, блядь, без разрешения. Блядь, смотри, вот это тебе красная карта, вот туда, а теперь спокойно объясняй. Он работает с мячом. Ты потом он тебе наступил пяткой, но ты не сыграл. Слушай меня, но ты не сыграл. Не пять, ничего. Конечно, он работает с мячом. Нет, он работает с мячом, ты к нему подбегаешь. Не бей, тебе ничего. Снимай, кто идет. Играй! Давай, играй, Вань! Еще одна красная, Вань! عبد الله هذا نص عبد الله
Я забрал свою, Ваня, я забрал. روح زين حلوه حلوه على زياد صحيح زياد هذا منا زياد ماشي وسط على الارض صعد صعد رياض هنا انت بقى ويا ويا А он еще завязывает. Штанги завязывают. давай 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 لا عبد الله
خطك يلا
Сядь! Сядь, Виталик!
Я прикалываюсь, он рассказывает, я поеду. Там всем рассказываешь, что 150 тысяч. Да, кстати, где? Лёш. Он еще не все. Паш, ты не знаешь, что Бычка этот Гайдук еще играет в сборке или нет? Который за Спартак? Мы против него играли. Который типа быстро за Спартак. Бля, в принципе, это как 90% футболистов. А меня поставили в правозащитника. С центра. Он быстрый, да, но не особо. Бля, ебать, пацаны, вот это самый ебать наша Белгорода, блядь, тупо чуть-чуть не хватило пацанов, чтобы папа на неделю раньше кончил его маму, блядь, это Касимов, блядь.